Сьогодні однією з головних проблем наших населених пунктів є майже повна відсутність медичного обслуговування. 14 червня за ініціативи губернатора Одещини Едуарда Матвійчука стартувала програма Народний медогляд. В десятки населених пунктів були спрямовані спеціально сформовані бригади лікарів, які приступили до проведення медичних оглядів. В рамках цього масштабного проєкту медики зроблять більш ніж 1700 виїздів в населені пункти області. А чи підете ви на медогляд? Ну, я считаю, что правильное решение. Медосмотр нужен, потому что не каждый пойдет. Хотя это бесплатно, это можно, и это каждого здоровья. Я заинтересована в том, чтобы пройти медосмотр. Пойдете? А я половину уже прошла, но за тем, что у меня поломана рука, другие я не могу пройти. Пойду, а как же? Это полезно, это надо. Хотя бы раз в году это надо себя проверить. Так как же? Это наше здоровье. Плохо сидеть, когда больной. Ну, и так. Пусть будет. Может быть, и старушки какие-то пойдут. Они все читают газеты, и это надо, я не знаю, как это сделать, чтобы прошло массовое количество людей. Этого я не знаю, как сделать. Может быть, участковых сестер надо, участковые врачи, может быть, это еще поможет как-то так. Я отношусь к этому позитивно. Но я медосмотр проходя диабетик, я проходил постоянно каждый раз в год, всех врачей, так что мне, может, и не надо, и рентген и все остальное. А это правильно, это позитив, потому что люди у нас, сами знаете, экология что делает, ходящие за носы так что правильно делает. Я только за, я очень рад, что есть действительно такая программа, которая позволяет пройти медицинский осмотр, который сейчас очень, как бы, не дешевый в наше время. И я считаю, что побольше таких программ нужно. Это действительно для людей, эта программа. А сами пойдете на медосмотр? Обязательно. Ну, если это будет квалифицировано, а не так просто для того, чтобы там какую-то справку получить, как у нас это обычно происходит, то очень положительно. Действительно, если человек о себе заботится, о своем здоровье, окружающих и близких, то это нужное дело. А сами пойдете на медосмотр? Если найду время, то пойду. Если будут афиши какие-то развешенные как можно относиться к хорошим начинаниям. Конечно, хорошо отношусь, но было бы неплохо, если бы было все так, как за рубежом. Например, медицинское официальное страхование, чтобы каждый человек не думал о том, сколько это ему обойдется. У нас все же в стране становится все добро, становится с головы, извините, с ног на голову. Поэтому я не уверена, что этот медосмотр будет действительно бесплатен. Дело в том, что я ликвидатор ЧС. Я каждый год прохожу этот техосмотр. И рентген тоже. И у меня участковая постоянно на контроле. Но бесплатных лекарств нет, я не бастую, пенсия слабенькая. Я думаю, это очень хорошо, потому что сейчас э, очень тяжело некоторым подниматься. И финансы, все упирается в финансы. И это очень сложно, когда большая семья и нужно пройти в медосмотр в садике, школа, детей много. И это очень тяжело многодетным семьям. Я думаю, это очень хорошо. Наконец-то хоть что-то сделали хорошее. А сами пойдете на медосмотр? Конечно. Думаю, школа, 10 класс, 11 медосмотр обязательно нужен, поскольку поступление впереди. И обязательно буду проходить медосмотр, надо быть здоровой.